Они сами мне так сильно помогают. То есть мне не нужно отдавать никакие команды, мне не нужно ничего говорить по 100 раз. Ну, да, старшая сейчас в таком подростковом возрасте, ей, конечно, как и любой подросток, там ничего не надо, там она больше хочет полежать на кровати, с подружками встретиться. Но вот сейчас я родила, и я даже удивилась, что она прям помощница для меня тоже стала. Потому что сначала она говорила, ну, родишь, я не знаю, посмотрим. Не факт, что буду тебе помогать. А тут она помогает и может мне завтрак даже приготовить, и Класс. заменить меня на кухне. А сын вообще, я не знаю, откуда у него это, но он очень любит готовить. Он настоящий мужчина. Пока я была беременная, он вообще тяжелое мне не давал поднимать. Он всегда: мам, все, давай пакеты, тебе тяжело. Ну, то есть дети меня очень сильно чувствуют. И как-то у них это заложено уже. Как ты думаешь, за счет чего это желание помочь у них в таком возрасте проявилось? Это твоя заслуга в результате каких-то действий или это просто такие базовые настройки? Ой, моя любимая фраза такая: не воспитывайте детей, воспитывайте себя. И я думаю, что дети впитывают все-таки от родителей. То есть у сына есть пример отец, который тоже помогает. А, Ну и состояние матери тоже имеет значение, когда ты энергетически, наверное, можешь просто передать детям спокойствие какое-то. Мне иногда просто можно на них посмотреть, и они меня с первого взгляда поймут.